Каой до зари реченика. Практически мужское пение старинное. Сейчас уже, к сожалению, мало где можно услышать. Ну, почти нигде. А еще одна старинная песня забайкальская, что не пыль в поле запылилась, туман с моря подымался, летят гуси серые. Гуси серые – это образ воинов, которые летят души после войны. После того, как они погибли, и отправляются к предкам. Эх, да что у меня пыль в поле запылилась, ай, мое, ох, иня, пыль в поле запыли. Ой, но пыли высю,
стоит и сах, и пыли не льется. Хлопайте усами, шевелите бородом. А вы не хлопайте усами, шевелите бородом. Шевелите бородом, веселите, господа. Шевелите бородом, да веселите, господа. Господа на вас глядят, а веселиться вам велят. Господа на вас глядят, а веселиться вам велят. Веселитесь, ребята. Веселитесь, молодые, веселитесь, ребята, веселитесь, мажуки. Деревенский полород, а не кричи во весь народ. Деревенский полород, кричи во весь народ. Не кричи во весь народ, а мой батюшка у ворот. Да не кричи во весь народ, а мой батюшка из ворот. Мой батюшка из ворот. В угород, а мой батюшка-то из ворота зовет меня в угород, зовет меня в угород, чесноку луку полоть, да зовет меня до угорода, чесноку да луку полоть, чесноку луку полоть, макуся и нева, да чесноку луку полоть, ай макуси, ай нева, макуси и нева, да луку зеленого. Молодцы! Песня «Томского приобия» – одна из любимейших песен нашего учителя Анатолия Михайловича Мельцова. В память о нем. А вот и сяду я за стол, да я подумаю, да еще как, то я буду жить далеко. Yeah.
белым черком Тачира Кыскемая, а я помычою слепо полечу. Далили к челесу, вольех часов около. Шел бы я вечером поздним, как раз вот, кто сейчас будет провожать девушку, может спеть похожую песню. Электричество началось, да? На микрофон. Сорвала под ногами
Еще одна казачья песня из станицы Солина. Это у нас Чувакский район Омской области. Это переселенцы с Забайкалья. Вот когда они уезжали сюда, в Омскую область, с Забайкала, вот они пели эту песню. Ты прощай, наш Забайкал, еще одна песня с Измова Стихорошенко, это Крутинский район Омской области. Рекрутская песня. На проводы в армию бились. Ох, с Измова Стихорошенко я дына, ох, и дожила девочка моя, а до ленока подрастает, а листала, ох, и но ох, да, свое, да ягода моя.
чая ты волзына. Ох, и да, читал. Ой, да ягода моя, долинока на прочутили письмо. Ох, и ну да сам голов. Ох, и ну да, и ох, и сам голов. А вушка е буйной, да буйной покоча. Ох, и покачал, да ягода моя, долинока покачай, я мышели письмо, ох, и ну да сам протёк. Ох, и ну да, ох, и бегу слёзаньки, ты бегут, а не по шлицу. Кизына. Ох, и по лицу, ох, и ягода моя, вдали бегу, бегу слезы, на бегу, ох, и ну да порумя. Ох, и ну да, и ох, и порумя, я дым на бегу, а не пошука. Что-то плохое она ему написала. Часто так в армии бывает. Хорошую не видел я давно, да. Ой, ты не меня видел, ой, ты не слышал, милую. Хорошую не видел я давно, да. Ой, ты не меня видел, ой, ты не слышал, милую. Хорошую не видел я давно. Стокану я, нет, другой там был. Закурил мел трубку, конечно, а дым пускает к ним. А милую хорошую давно он полюбил. Ой, ты не видел, ой, ты не слышал. Милую хорошую давно он полюбил. Эй, раз, два. Ой, ты не видел, ой, ты не слышал. Милую хорошую давно он полюбил. Запрягу я тройку, поеду к ней домой. А милою хорошая не хочет быть женой. Ой, ты не видел, ой, ты не слышал, милая. Хорошая не хочет быть женой. Ой, ты не видел, ой, ты не слышал, милая. Хорошая не хочет быть женой. Дальше. Нет, а дальше черные у ей брови, а карие глаза. А милая хорошая, не брось-ка ты меня. Ой, ты меня видел, ой, ты не слышал. Милая хорошая, не брось-ка ты меня. А ой, ты меня видел, ой, ты не слышал. Милая хорошая, не брось-ка ты меня. А стукану я брякну, а стаканы разобью, а ты горькою водочку в стаканчик я налью. А ой, ты не видел, ой, ты не слышал, горькою водочку в стаканчик я налью. Ой, ты не видел, ой, ты не слышал, горькою водочку в стаканчик я налью. Хотя у нас нельзя пропагандировать распитие спиртных напитков, но из песни слова не выкинешь. Ну что после бокальчика может быть? Свадьба! Свадьба, правильно. Вот, тогда горько. Горько! Про казака. А в этом песне все вам расскажи, как они поженились. Чего там было? Еще одна песня из забайкальских казаков, точнее старобрядцев из забайкальских. Это «Полынь горькая в поле трава». Полынь горькая в поле трава, хыни тили белая, ух, и все ты моя. Бой на моей лисе, разы, ох, и в пою ли
языке, на старинном. Буйном ветры в поле лири занесло, и не отели беды я, все ты моя суда. Печали, горе, тоску извела, сыпа лёбела, ох, и всё, дружка ли ванё, раздаванюшенько ли ява, а ех и дали панища, постита погой, горю сва. Счастью горьсовая мо, как уж и ты счалась я, ох, все еще мое лизлаща, разыла счастье цели мое, ех, и дали там еще чужая моя, товарно-тинская стая. Сейчас сыграем весело. У нас сейчас будет вечерка, сейчас веселье будет до упаду. Просто главное, чтобы вам вот заранее не упасть. Как, не надоели мы вам еще? Еще одна песня про Ваню. Что ж ты, Ваня, разудала твоя голова? Что ж ты меня покидаешь, уезжаешь в дальние края? На кого ты меня оставляешь, Ваня, здесь в саду гулять? Это слова, как бы говорю, чтобы понятно было. Потому что многие уже русский язык не совсем знают, больше мата знают, больше старинных слов таких вот красивых, лиричных уже мало. Поэтому немножечко как бы так объясню. Ой, ёж ты, Ваня, ох и разуда, алая твоя голова, ой, да не дара. Сколько-то я бою до, а я вот ой, да, зе.
ты сколь это должно его я, а я уйдю. Едут мазурочки, вязут, вязут, а два веночка едут, едут, а мазурочки вязут, вязут, два веночка вянки за золотые. Заехал мазур, а, точно. Милки на дворец. Ой, сток и бряк, у окошечка вынес, Маша да на крылечко. Сток и бряк, у окошечка вынес, Маша да на крылечко. Дай коню раз воды. Приказала, чтоб я с парнем не стояла. Мне мамаша приказала, чтоб я с парнем не стояла. Матуси, раз мою. Матуси, раз мою. А он не говорит. А матуси, небось, садись на мой воз. Ой, мы поедем в этот край, да где хороший урожай. А мы поедем в этот край, да где хороший урожай. Там мы заживем. Девчина хорошая, чернобрива. Это что за девчина хорошая, чернобрива? С парнем ехали, троя, с парнем ехали. Вот так. Спасибо. Ну и напоследок споем еще одну песню лирическую. Веселую. Веселую, прости. Напоследок веселую. Этому столику больше не наливать. Лирическую. Сейчас у нас настройка инструментов. Очень брутальная, тяжелая, агрессив фольклор, аутентик мюзик. Очень тяжелая, трэшевая музыка. Вот то, что сейчас трэш-метал играет. Раньше наши предки тоже отрывались так по-тяжелому. Вашу яничку, да, вашу яничку, да, вышли ели. Да,
путь дороженика, когда ширину. Эй, долина, на тути не широкая, я на бог и пути не широкая. Ой, не широк я, да длину. Три богатыря, первый Илья Муромец, второй Алеша Попович и третий богатырь Дунай Иванович. Ну и дальше это рассказ Былины на самом деле. Зачин. Так что, как просили о Былине. А сейчас немножечко веселой русской музыки, вот веселье до упаду. Вечерка. Это увеселительное такое шоу, русское шоу. Вот под гармошку и балалайку. Мы попросим вот всех стать, кто на ногах стоит, собрать пары и встать в ручеек. Встать в ручеек. Вы знаете, наверное, да, эту форму? И мы из нее разовьем более сложную форму из ручейка. Вот. И попробуем попеть под ней частушки, поплясать. Да, ну я говорю, что просто по фигуре это будет ручеек, а мы будем плясать при этом. А, нет, конечно, если у кого-то есть желание просто оторваться, вот, поколбасить в стороне, то, пожалуйста, завсегда, конечно.